Нельзя просто взять и поменять дисплей на iPhone 14 Pro Max, чтобы не было уведомления о замене. А чтобы не было уведомления, нужно снять эту микросхему отсюда и установить ее на новый дисплей, предварительно срезав микросхему, которая стояла на нем. Это довольно непросто, беря во внимание то, что дисплей стоит больше 30 тысяч рублей, и если мы сделаем что-то не так и перегреем дисплей, то придется покупать новый за свой счет. Я уже накатил шары на микросхему, и осталось ее поставить под температурой 1000 градусов на подготовленную площадку на новом дисплее. Программатором перенесли Трутон на новый дисплей, и теперь есть Трутон и нет уведомлений о какой-либо замене, а этот дисплей мы отдадим клиенту на память. Предварительно промазав все праймером, устанавливаем влагозащиту и собираем телефон. iPhone выглядит как новый, как будто и не был в ремонте, и как будто никогда на нем не менялся дисплей.